Да, тут облака прям, понял? Тряска идет уверенная. Братан, да чтоб он тоже, ну... Да все, братан, давай назад. Ой, ой, блин. Да снимите меня на... Все мечтают ее увидеть, и нам это удалось на вертолетике. Понятно, почему это так дорого стоит, 6500. Конечно, это оправданная цена. Кто в комментах нам пишет, что ого-го. Но, ребят, мы видим самую, одну из самых таких гор, которые, вообще человек должен увидеть, я считаю. Потому что это величественное сооружение, которое природа сделала вообще. Сооружение земли вот именно. Все, мы даем крен вправо. В такие моменты ценится жизнь по-настоящему. Поэтому чаще смотрите в небо, чаще по лесу гуляйте, в горы, там, поняли, в речку купайтесь. Одна природа вас подскажет, какую схему вам сделать. Ну, это все же будет творческий ресурсик. Открылся чакры, там не чакры. И сидите дома.